Несчастная жертва чьей-то ярости. Ты хочешь крови, как и другие мерзавцы? Говори! Не твоей, если не нападешь. Лжешь, лжешь, лжешь! Ты умрешь, как и другие подлецы! Узри же шрамы на моем сердце! Гнусная колдунья! Вдохни глубже! Узри, как я стану дымом! Услышь хруст своих костей! Да выпью в зале Одина за новую битву! Слава дочерям Лериона! Разве это возможно? Утанга! Ты слишком слаба! Я ее заткну! Кромешный мрак питает мой гнев! Я исполнюсь гнева своего отца! Как же ты безумна! Утенька! Успокойся с миром. Еще одно тело.
Убийце нужна добыча? Лишить нас чести было мало? Ты хочешь вновь оскорбить мою семью? Посмеяться над жертвой моего отца? Пророчица, мы не враги! Какой король-предатель послал тебя? Эдмунд? Бургрет? Элла? Я не служу королям и не склонюсь перед тобой. Всех, кто вторгнется сюда, постигнет одна участь. Назад! Я разорву тебя! Жестокая тварь! Ты долго продержался! Теперь я буду биться в полную силу! И вырву тебе глаза! Удохни же, пары! Твои двойники, что это за сеть? У меня много лиц. Что это за колдовство? Тебе повезло! Еще одно тело. Убийце нужна добыча? Лишить нас чести было мало? Ты хочешь вновь оскорбить мою семью? Посмеяться над жертвой моего отца? Пророк... Какой король? Я не служу королю. Тех, кто в том постигнет одна участь. Назад! Я разорву тебя! Ниже пары! Мои двойники, что это за сейд? У меня много! Что это за колдовство? Долго продержался.
Теперь я буду биться в полную силу и вырву тебе глаза! Ты меня не сразишь! Котенка! Еще один беспокойный дух. Ты здесь для того, чтобы почтить память великого короля Лериона? Впервые о нем слышу. Его предали и убили. Те, кто отказал ему в дружбе. Так же, как ты сейчас. Подожди, я тебе не враг. Тьма охватит мир и поглотит тебя! Сложной богине меня не победить! Твои кости лягут рядом с прочими! Ужас! Как ты создала своих двойников? Чары тебе не помогут! Королевой мерзкий!
властен сам ветер. Чары тебе не помогут.
Кинжал, что был у женщины на болоте. Вставлю сюда. Кинжал той женщины из трясины. Может, сюда? Клинок той женщины на скале. Может, подойдет? Дочери короля хранят его сокровища.